Всем привет! Хочу рассказать о своей печь-камин Бавария Призматик с плитой и теплообменником. Покупал я ее в августе 2020 года за 49 тысяч. Ну, это без теплообменника. Теплообменник, дополнительная опция, стоила на тот момент 5 тысяч. Теплообменник, вот он виден вверху, вмещает в себя 9 литров жидкости. Сама печь весит порядка 180 килограмм. Заносили мы ее в дом вдвоем, но при этом частично ее разобрали. Сняли дверцу переднюю, чугунную крышку сверху, вынули шамот. Также эта боковая плитка, она тоже снимается. Ну, немножко стало легче, но не намного. Занесли. Так, дымоход здесь 200 миллиметров. Ну, скажем так, не самая дешевая опция. Было бы 150, было бы дешевле. Значит, от печи идет стальная труба. Далее пошла сэндвич. Ну, чайник стоит у меня просто, чтобы грелся. Потому что скипеть он здесь не вскипит, наверное, никогда. Ну, поставил, пускай будет горячий. Что сказать по самой печи? Дрова она любит. Ест от души. Чем больше дров, тем больше тепла. Здесь вот есть такие заслонки, регулируются. Вот вверху они открыты у меня, внизу закрыты, поддувало. И сзади вот шибер. Ну, он у меня сейчас закрыт. Вот так. Открывает, закрывает шибер. Верхнее я сейчас не закрываю никогда. То, что топлю дровами. Дрова порой не самые сухие. Вот. И если закрыть еще верхние дырочки, вот эти поддувала, которые на стекло, то через час-полтора стекло в печке будет черное. И нужно будет его отмывать. Так, первую зиму с 20 на 21 на дачу приезжали нечасто, были на Новый год. Морозов больших не было. Печка работала самостоятельно, то есть без подключения водяного контура, батареи тогда еще не было. Вот, выложили мы заднюю стенку плиткой, но сзади шел такой жар с плиты, с печи, что эта плитка просто-напросто стала осыпаться и почти вся осыпалась. Вот сейчас буду делать заново. Вот. Очень жарко было, что рукой до задней стенки нельзя было дотронуться. Производитель заявил, что на 12 киловатт мощности может топить дом 100 квадратов. Может, сможет. Не знаю, не проверял. У меня дом 64. То есть сруб 6 на 6 плюс мансарда. В комнате, где стоит печь, очень тепло, даже сказал бы жарко. На второй этаж тепло поднимается, конечно. Плюс там еще труба. Там тоже отдельная комната, 15 квадратов. Слабо утепленная, скажем так. Потому что когда покупал дом, во времена пандемии, строился дом в 90-х годах. Дом сделан брус 150 на 150, пятистенок. Изнутри обит вагонкой, снаружи сайдинг, без утеплителя. Вот буду весной утеплять, будет теплее. Ну, даже вот без батарей печь справлялась. Ну, конечно, соседнюю комнату, второй этаж, включали обогреватели. Были у меня сомнения, потянет на батареи все. Не потянет, я не знал. Вот. Ну, вот в 2021 году поставили батареи.
У меня в доме всего получилось 7 точек. 7 точек батареи. То есть сразу вот здесь идет труба, начинается металлическая. Она идет на второй этаж. На втором этаже одна батарея на 12 секций, потом она спускается там вниз, пошла по кругу. И здесь, в этой комнате, где печь, тоже батарея на 13 секций. Ну, когда я топлю камин, эту батарею я просто перекрываю, потому что от камина и так очень много жара, и она здесь просто не нужна. Вот мы вчера приехали, на улице было порядка -5. Вот, затопил камин и включили электрический обогреватель. Он мощностью на 5 киловатт. Вот в таком режиме печь-обогреватель, они работали порядка 20, может 30 минут. Теплоноситель нагрелся, печь прогрелась. Котел электрический я отключил. И осталось работать только камин. Вот. И он сам справляется, он поддерживает батареи. Все батареи горячие, система однотрубная. Всего у меня, сколько я сказал, 7 точек. Вот. Второй этаж это 12 секций. Первый этаж, соседняя комната, 2 точки по 10 секций. Пристройка, туалет, коридор, там, кухня. 4 секции, 6 и 6 секций. Всего в системе залито порядка 36 литров теплоносителя. В самой печи теплообменник объем 9 литров. Электрический котел 5 литров. Вот. Был я здесь в морозы, приезжал, когда на улице было -16. С учетом того, что дом не утепленный, печь справляется. Батареи горячие. Что первая батарея, что последняя, они горячие. Вот. Ну, по поводу дров. На полной закладке дров, если вот забить эту полную топку дровами на щадящем режиме, на минимальном режиме, ну, часа полтора, максимум 2 она будет гореть. Это не закрывают верхние эти дырочки. Потому что закроешь дырочки, сразу потемнеет стекло. Мы стекло, ну, совсем желания нет никакого. В целом, печью я доволен. Ну, может, кому-то помог. Может, кто-то сделает выбор согласно вот моих рассуждений. Все. Всем до свидания.